Здравствуйте, я с вами Даниль. И сегодня я вам порекомендую э, вот ресторанчик, который ну, я сейчас э, перед Кейси, KFC. KFC классный. Э, давайте я вам прочитаю, что вот здесь написано. Наверное, не знаю, кому-то может интересно. Настроение в большом формате. В большом формате это, то есть, вам приносит вот такую вот такую коробочку там э, и в этой коробочке лежат курица, такая, она чуть-чуть, э, ой, блин, Ух, блин, поперчен ну, короче, печет, ну, так, немножко есть, вот, всемирно известные хиты от KFC в нашем баскете. Для вас мы собрали отличную компанию сочные кусочки курицы, да, вот сочные кусочки курицы, обжигающие острые крылышко и нежнейшие стриксы. ну обжигающие, то есть там э, перец или что добавили, вот. А вот нам so good, э, это в честь кого-то в ставим. что, ну, короче, дорогие поклонники бесподобного вкуса я тоже. Блюда из курицы это моя настоящая страсть. Только в KFC они готовятся вручную с свежего цельного куриного мяса. По моим знаменитым рецептам секретному. 11 трав и специй. Ого, 11 трав и специй. И острому ход он же спикер. Вот почему более чем в 100 странах мира о KFC говорят соулут. So Наслаждайтесь а Харлан Сандерс. Харлан Сандерс, это вот этот, наверное, чувак. Это чувак, наверное. Дальше. Да, это вот да, это тот чувак. Ух, вот такой ресторанчик. Все. Ну, да, доступнее, наверное, чем в Англии я сказал, с вами Бляниль. Сказал я. Ну, короче, давайте по-нормальному. С вами был Даниэль. До наступного зустрича.